Давай, нажали. Отпустили. Еще раз, чуть-чуть только нажали, немного. Отпустили. Вроде нормально. Все, глушим. Владелец жалуется на жор масла. Вроде машина не стучит. Говорит, на холодную позвякивает здорово. Сейчас вот на горячую ни из-под крыла не слышно, ни здесь не слышно. Но присутствует большой жор масла. 300-400 грамм на 1000 километров. Вот. Так, всем здравствуйте. Сань, здорово. Ром, привет. В общем, Спартаж 3 у нас. Спартаж 3, 147 пробег. Купили на пробеге. G4 купили на пробеге 90 тысяч. То есть почти под сотку. Он говорит, 50 с чем-то я проехал. Масло меняет раз 7 тысяч. Забыл какой-то зикр, что ли. Что-то он сказал, 5 В40 заливает. Вот, сейчас жалуется на масло жор. Владельца зовут Александр, он с Ярославля. Покупал, когда машину, обращался к нам, из канала приехал, да, на капиталку. И, в общем, жор масла где-то на 7 тысяч жрет 300-400 грамм. Вот, машина на холодную стучит. В принципе, что еще? Дополнительно сейчас будем делать генератор-стартер. Там, и по мелочи, по подвеске. Что там, шрус поменять, правый или левый. В общем, привез с собой. Что еще, какая информация-то еще? Да, посмотрим масляный насос, помпу, все посмотрим, да. И, гидрокомпенсаторы решили менять, потому что подстукивает с утра. Стучит громко, говорит, с утра. Сейчас проверяли, все вроде нормально. Все как обычно, вынимаем мотор, разбираем его на столе, снимаем бампера, моем радиаторы. И машину отвозим на стоянку. Все это время, пока она стоит, мы растачиваем мотор, все подготавливаем, моем, чистим, ремонтируем. Все, что нужно. Катализаторов здесь нету, стоит какая-то прошивка. Катализаторов нет обеих. Вот. Уже первый владелец удалил их. Зачем-то оба сразу. Вот. Где-то что-то там не срослось. В принципе, вроде все, что-то вспомню, скажу. Так, фреонс спускаем. Для того, чтобы компрессор отсоединить. Мотор на столе. Все готово. Сейчас подрамничек накидываем, колесики. И отпускаем машину. Так, здесь все разобрали. Этот радиатор помыт. Вентилятор помыт, радиатор основной помыт. Сейчас все собираем. Сразу головку снять. Да, сейчас головку снимаем, показываем вам задиры. Поехали, Саня. 3, Вижу. 2, Нагруженная, да? да. 2, 3, 1 и 4. Так, дальше. 4 и 1. Ну, не самые такие большие. Можно задиры. было бы ездить и еще сотку проехал бы. Это тот случай, Сань? Ну, не знаю насчет сотки, но как бы еще Ну, поездил. промытости, смотри, на каждом цилиндре есть промытости масла. Ничего страшного. Масло кушало. 300-400 грамм на 7 тысяч, я тебе говорил, да? Это ничего. Да. Так, коробку снимаем, переворачиваем блок, разбираем мотор снизу. Здесь собираем. Так, все, разобрали. Что по масляному насосу, Саша? Оставим его, неплохой. Помпа. Еще. Помпа под замену. Под замену. Распредвалы, возвращатели. Это все поездит, да. Ну вот, 4-й цилиндр, ну, такие маслосъемные кольца. Залегли. Залегли, ну, да нет, шевелится что-то еще, но плохо. Это вот 3. Невеликий задир. Ага. 2. Так, подожди, переверни. Ага, все. Не болтай, а то редко. И 1. Пока сфокусируется. Ага, все. Все. Все, здесь все. Так, морду собираем и отправляем машину на стоянку. С вами прощаемся до сборки. Всем пока.
Всем здравствуйте. Сборочка. Джестерена. Все помыто, почищено. Поршни Автовелт. Тайха. У нас вкладыши какие-то. Да? Что-то тут уже вижу много неоригинала. Так, все помыто. Колено отполировано. В 0,5 поршни поставлены. Расточено в 0,5. Поршни поставлены. Головка отремонтирована. Клапана притерты. Маслосъемные колпачки заменены. Форсунки врезаны. Вот я вижу. Вон они. Чик. Так. Ну, в принципе, что еще-то. Сейчас Саша придет. Расскажем дополнительно. Что сделали. Саш, привет. Да, привет. В целом рассказал. Поршни Автовелт 0,5, так ведь? Да. И вкладыши, кольца. Кольца TP. Вал здесь пришлось шлифовать в 0,25 вал. Все. Да. Форсунки поставили, плоскости фрезернули. Стартер, генератор обслужили. Так, что здесь? Здесь компенсатор ему придется поменять. Ага. Лобовая крышка здесь под замену. С насосом, да? Да, и по подвеске там какие-то помпа? манипуляции. Не помнишь? Помпа, по-моему, нет, помпы нету. Катализатор? Катализатор здесь, по-моему, он уже удален. Не помнишь, да? Не записано. Ну, не записано, все понял. Ну все, собираем тогда вверх, да? Собираем, переворачиваем, коробочку прикручиваем. Все покажем, то, что интересненько. Все помыто, все чистенько, еще раз повторюсь. Что у нас за машина-то? АХ? Спартаж, Спартаж, да? Коробка на месте. Моторчик сверху. Головка на месте. Все, на герметик, снова прокладочка. Новые болтики. Ставим распредвалы, крепим и собираем ГРМ. Так, головка полностью на месте, все собрано. И здесь цепь новая, башмаки новые, гидронатяжитель новый. Все, крышка сюда, лобовая с новым масляным насосом. И клапанная крышка сюда. И начинаем обвешивать мотор. Вот лобовая крышка. Навье. Какая коробка, да, Саш? Точно толстая. Мощно все заделано. Что там на нем написано? Версия 2? Тут вот. Где она тут написана? 2В, да. С такими вот индукционными клапанами. Сборочка идет полным ходом. Так, мотор собран полностью. Машину пригнали. Катализатор, кстати, удален. Поставим аккумулятор на зарядочку. Сейчас поднимаем. Да, еще шрус нужно здесь поменять. У владельца здесь вот что-то шрус. Не помню. Ну, короче, Саня все сделает. Значит, поднимаем, подрамник снимаем, загоняем стол с мотором под машину, опускаем машину на мотор и прикручиваем подушки. Все, дальше собираем сверху снизу и заливаем жидкости, когда все будет готово. В общем, еще долго. Ну что, мотор в машине, все готово, масло запустили, залили для первого запуска, для промывки мотора. Сейчас заливаем антифриз. Здесь небольшие проблемы присутствуют, поэтому мы через прибор, вот через такой, закачиваем туда, создаем вакуум, и масло туда засасывается. Антифриз, да, антифриз. И антифриз тоже засасывается. И антифриз тоже засасывается. Поехали, начали. Смотрим, запускаем сейчас. Цепь наполнилась маслом. Гидрики. Смотрим тесть и слушаем. По цене данного автомобиля к Александру. Ничего не посчитано.
147 пробег. Так, дополнительно, вот генератор показываю, вот обслуженный, как новенький. Стартер также выглядящий и внутри, и снаружи. Гранату собрал, да? Да, да. Шрус? Свечки новые. Катализатора нет в кат-коллекторе и также нет снизу. Зачем-то еще и снизу вырезали. Ну что, поднимем? Да. Поднимаем автомобиль. Смотрим снизу. Масло в коробке здесь не надо менять. Не, здесь по подвеске будет работать, там по задней просили сделать, чтобы все болты крутились регулировочные. Диски передние что-то такие прямо ребристые. Заржавели. А, это ржавчина, да. Это не износ. Лонжерон в порядке у этого автомобиля. В принципе, все. Значит, мы греем, потом сливаем масло, опускаем автомобиль глушим, сливаем масло, меняем фильтр, потом заливаем масло постоянное на время обкатки. Вот. И выставляем уровень, заливаем антифриз, запускаем последний файл. Все у нас готово. Масло слили, залили, уровень выставили, антифриз добавили, запустили. Ага, все. Такие яркие фары. Да, они лежат у него в этом. Коробка лежит, надо сфоткать. До первого гаишника, я думаю, слышишь? Уж слишком уж яркая, да? Я противотуманки. Подключаем прибор, будем отслеживать температуру и слушать, когда включится у нас вентилятор. Вентилятор, вентилятор. Ну-ка, что у него? Ну-ка, включи фары-то. Ну там тоже, походу, светодиоды стоят. Так, да, да, видно же. А, да. Ну, выключай. Только скрытые они установки под крышками. Это очень хорошо. Ну что, в двух словах все уже сделали. Так что сейчас? Ярославская машина-то или Да, да, с местная. области? Не, местно. Дождемся включения вентилятора сейчас. И все, хватит на сегодня. А завтра машина поработает. Мгм. Если все хорошо, сделаем там то, что планировалось по подвеске, отрегулируем углы, ну и будем выдавать ее. Ну все, звонить будем, да? Надеемся, что все будет хорошо. Так, еще раз по цене к Александру. Можно написать, можно позвонить. Можно просто написать смс. Вот. Такие дела. Люди Голубей разные. кормить запретили, да, так что голуби не отправить.
Да, голубей кормить запретили, голуби все обиделись, улетели в лес, блядь. В теплые края, блядь. Теперь эти голуби дикие стали. Всем пока, что ли? Давай, Да, Саш, пока. Пока-пока. Так, очередной раз говорю, мотор притирается. Будет работать еще тише. Как я и сейчас. Все отлично.